Здравствуйте, меня зовут Шейхудинова Яна Игоревна. Я педагог дополнительного образования Центра детского творчества города Ижевск. Вашему вниманию я предлагаю мастер-класс по созданию новогодней открытки. В технике поп-ап с элементами аппликации. Для изготовления открытки нам понадобится простой карандаш, линейка, ножницы, клей-карандаш и цветная бумага. Склеиваем между собой белый и голубой лист. Сгибаем в виде открытки. Берем желтый лист бумаги и расчерчиваем по 2 сантиметра снизу листа. Дальше лист сгибаем пополам . И отгибаем наружу еще пополам. С помощью линейки отмеряем от линии 2 сантиметров, отмеряем 10 сантиметров, то есть отметка 12. И отрезаем. Где мы начертили 2 сантиметра отметку, нам нужно обрезать клапаны для будущей склейки. Обрезаем.
Для украшения открытки я вырезала 2 веточки сосны и вот такой вот шарик елочный. Приклеиваю. Ниточку и напишем поздравления.